Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Галина Забела. Фея и принц. Прислушайся, ты слышишь, как шепчется лес, как урчат лягушата в зеленых камышах, как ветер шелестит в ветках ив. А это, ты слышишь, тихо посапывают бельчата в своем дупле старого дуба. Лес дышит ночной прохладой, и когда серебряную поляну освещает луна, фея Тин выходит плавно танцевать, распевая любимую колыбельную леса. Слушай внимательно, и ты услышишь ее голосок. Ой, сегодня она слишком устала, чтобы петь, зевая, отвечала внучка. И заснула. Для жаворонков утренние лучики солнца приносят радость, как пасхальное пробуждение, а птицам, мечтающим подольше поспать, приносят раздражение и досаду. Элия, жмуря глазки, попыталась спрятаться от солнечных лучей под своими роскошными перьями. Свет резко ударил в глаза. «Ты еще здесь? Как можно столько спать? Я пол помыла, гнездо починила, решки набила, стол накрыла, воду...» «Ой, ну хватит трещать!» Закрывая ушки крыльями, скривилась Элия. Но бабушка-трещотка продолжила. «Воду накопила, чаши наполнила, соседей разбудила, их в путь проводила, с белкой поговорила, новости получила». «Бабушка-трещотка!» умоляюще протянула Элия, корчась от начавшейся головной боли. «Тебя со всеми обсудила, и знаешь, что услышала?» «Что?» измученно простонала Элия. «Все тобой недовольны. Ты бездельничаешь целыми днями. Про лес позабыла, дела забросила». «Ой, нет, не начинай снова». Элия встрепенулась, расправляя свои роскошные крылья, переливающиеся всеми цветами радуги. «Я здесь райская птичка, и мне положено отдыхать. И поглядели бы на тебя твои родители, им бы стыдно стало», подрагивая своим длинным тонким хвостом, заявила бабушка-трещотка. Элия усмехнулась. «Это они сослали меня в этот лес. Я не просила давать его мне в управление. Птицы моего полета делают, что хотят». И она рассерженно отвернулась любоваться своим роскошным хвостом, переливающимся, как горсть драгоценных камней. «Да послушай ты меня!» попыталась вразумить лентяйку бабушка-трещотка. «Хорошо, я слушаю», согласилась птичка. «Какие новости у нас в лесу?» «А вот какие! За 5 горами и 3 морями старой черепахи пробили панцирь 2 якорями. В старом пригорке дикобразу в норке ощипали иголки, а старой выдре...» Нет, все, хватит хороших новостей за одно утро. Я ухожу. Хватит с меня этих ваших пригорков и лысых дикобразов». Элия поглядела на горизонт и, встав в полный рост, взмыла в небо. «Куда же ты, глупая? Я ведь еще про утконоса и выдру не рассказала. И еще...» Но райская птичка уже была высоко в облаках, наслаждаясь песней попутного ветра.
Прошло 3 года. За это время Элия побывала далеко-далеко от дома и теперь наслаждалась свободой в прекрасном саду Золотого дворца. У короля этих земель было все, чего душа желает. Поэтому одолела его зеленая скука. Сидел он на своем алмазном троне и глядел на своих 2 сыновей, старшего родного, а младшего приемного. «Слышал я, — начал король, — что завелась в моем саду птица невиданной красоты. Перья ее горят, как 100 драгоценных камней, а песня завораживает, как симфония ангелов. Подумал я и решил, если ты, Якоб, мой неродной сын, поймаешь для меня эту птицу, отдам я тебе пол своего королевства». Поклонился младший сын и пошел исполнять волю отца. Долго сидел он в густых зарослях, пока не увидел птицу небывалой красоты. Ее длинный хвост роскошным веером лежал на земле, сияя, как шлейф у платья царицы. Ростом она была чуть меньше павлина, но с такой же длинной, изящной шейкой. Клюв и лапки из чистого золота, а глаза голубые, как реки в диких лесах. Изловчился Яков и поймал райскую птицу. Испугалась Элия и обратилась к нему: «Сжалься надо мной, королевский сын! Я погибну в неволе!» Но не послушал Якоб и отнес райскую птицу своему отцу. А тот посадил ее в золотую клетку и через неделю забыл о новой игрушке. Долго смотрел Якоб, как темнеют перышки райской птицы в неволе, как тускнеет ее взгляд, и решил помочь бедняжке. Однажды ночью пробрался он в покое короля и тихо сказал: «Я хочу помочь тебе, райская птица, но не знаю как. Если я открою клетку и выпущу тебя, мой отец отправит в погоню 100 солдат, и они найдут тебя так или иначе. Тогда ты снова выпустишь меня, и я опять попробую улететь». Но Якоб покачал головой: «Поймав тебя, отец прикажет подрезать твои крылья, а меня казнит за измену». Задумалась Элия и ответила: «Тогда отнеси меня в мой прекрасный лес, что находится за 5 морями, 3 горами и роскошной голубой долиной». Подумал Якоб и согласился. Открыл он клетку и с удивлением увидел, как райская птица села ему на плечо. Взял Якоб самого быстрого коня и отправился в путь. Долго скакал он, день и ночь, пока не оказался в соседнем королевстве. А король этих земель уже прослышал о райской птичке. Стражники поймали Якоба и привели к королю. «Знаю я о твоем поступке», — начал повелитель. «Отдай мне твою птицу, и я дам тебе столько золота, что ты сможешь жить по-царски». Якоб почтительно кивнул и сказал: «Я согласен, о владыка, но позволь мне сначала отправиться в твой лес, чтобы собрать необходимых ягод для райской птицы». «Хорошо», — кивнул владыка. «Оставь птицу здесь, а сам иди». «Не могу, о светлейший», — возразил Якоб. «Птица сама покажет мне, какие ягоды ей нужны». Нахмурился король и разрешил им идти. И вот идет Якоб с Элией на плече, а она ему шепчет: «10 стражников за нами идут, но ты не беспокойся». Расправила крылья Элия
и улетела в лес. Переполошились стражники, схватили Якоба и хотели убить, как вдруг видят. Птица возвращается, а в клювике Элия держит красную ягоду. Взял Якоб ягоду и съел. Стражники и понять ничего не успели, как Якоб превратился в стрижа и улетел вместе с Элией высоко в небо. Долго попутный ветер помогал им в облаках. Но вот спустились путники на землю, и Якоб снова превратился в человека. Оказались они в королевстве 5 морей. Прослышал здешний владыка о райской птице и приказал стражникам поймать Якоба. Привели его в замок. Поглядел король на райскую птицу и говорит: «Отдай мне райскую птицу, а взамен я назову тебя своим сыном и отдам тебе свое королевство, так как родных детей у меня нет». Поклонился Якоб и ответил: «Благодарю тебя, о светлейший, за твое щедрое предложение. Я согласен, но позволь мне отправиться в твой сад, чтобы собрать нектар, который пьет моя птица». «Хорошо», — согласился король, — «отправляйся, а птицу оставь здесь». «Не могу, о владыка», — возразил Якоб, — «птица сама показывает мне нектар, который ей нужен». Скривился король и согласился. Отправился Якоб в сопровождении сотни стражников в сад короля и шепчет птице: «Как теперь выбираться будем отсюда?» Вспорхнула Элия с его плеча и скрылась за деревьями. Принесла в клювике сливу и дала Якобу. Едва откусил он от сливы, как превратился в скворца. Пришлось стражникам объяснять королю, как они упустили добычу. А Якоб и Элия долго летели через моря и оказались в королевстве 3 гор. Снова их поймали и привели к королю тех земель. Посмотрел владыка на райскую птицу и говорит: «Отдай мне твое сокровище, а взамен бери мою дочь в жены». Махнул рукой король, и в тронный зал вошла настоящая красавица. Залюбовался Якоб королевской дочкой, но тут Элия клюнула его в самое темечко. Подпрыгнул Якоб и устыдился своих мыслей. «Ты необыкновенно щедр, о светлейший! Я принимаю твое предложение, но позволь мне отправиться к твоему дровосеку и попросить у него срубить сук, чтобы сделать жердочку для моей птицы». «Хорошо», — согласился король, — «ты иди, а птицу оставь здесь». Поклонился Якоб королю и ответил: «Не могу, о светлейший, птица сама покажет мне дерево, которое подойдет для ее жердочки, иначе сидеть на ней она не будет». Помрачнел король, но согласился. Отправил он с Якобом 50 своих воинов. Снова Якоб спросил, как им сбежать, и Элия принесла ему в клюве кедровый орешек. Съел его Якоб и превратился в дрозда. Вспорхнули они с Элией и улетели высоко в небо. Долго они летели, пока не приземлились на опушке чудесного леса. Как увидели дятлы и бельчата, что вернулась к ним беглянка, разнесли новость по всему лесу и высыпали звери встречать Элию и Якоба. А затем вышли к ним король с королевой-фей и поблагодарили Якоба за то, что вернул их любимицу домой. «Проси, чего пожелаешь, хоть серебра, хоть злата, всем одарим тебя», — сказал король-фей. Но Якоб покачал головой и ответил: «Ничего мне не нужно, только позвольте остаться в вашем лесу и быть слугой райской птицы».
Обратите меня хоть в суслика, хоть в бобра, только не гоните прочь». Улыбнулись король с королевой и поглядели на Элию. «Что скажешь, кем ему быть в твоем лесу?» Спустилась Элия на землю и обратилась девушкой такой красоты, что всю ночь звезды сияли, не смыкая глаз, только чтобы смотреть на нее. А солнце поднималось высоко в небо, чтобы лучше разглядеть ее. «Меня зовут Тинелия, я принцесса-фей. За все твои подвиги я согласна стать твоей женой, если ты, конечно, не настаиваешь на том, чтобы стать бобром». Якоб не мог поверить своему счастью. В тот же день сыграли свадьбу, и стали Тинелия и Якоб такими прекрасными правителями, которых еще не видел чудесный лес. Читала Елизавета Романова. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.